Сегодня в программе превращаем мансарду в гостиную в восточном стиле, закругляем углы с помощью гипсокартона, арабский мотив в интерьере, кружевная резьба и игра теней, камин в центре комнаты, пуфик-бегемот и красный пол. Обращаем внимание на акценты. Смотрите прямо сейчас. Мы переделываем пустой заброшенный чердак в молодежную гостиную, стилизованную под восточный шатер. В комнате 29 метров, но встать в полный рост можно лишь на 12 из них. Минусы пространства дизайнер Тина Наледина превращает в плюсы. А сейчас мы приступаем к созданию самой яркой детали интерьера – камина. В нем будет все необычно. И форма, и расположение, и сам огонь. По центру комнаты мы выстроили из гипсокартона вот этот короб и приступаем к его облицовке декоративной плиткой с марокканскими изразцами. Все остальное появится чуть позже. За счет невероятно насыщенной отделки сложно поверить, что совсем недавно это был необжитый чердак. Зеркальная плитка маскирует нависающую крышу, полосы на фреске поднимают потолок, марокканский очаг и розовые шатровые конструкции уносят воображение в сказочные страны. Итак, доделываем начатое. Мы устанавливаем в короб паровой камин с функцией увлажнения воздуха и подсветки пара. Важно то, что эффект от огня как от живого, при этом камин пожаробезопасен. Широкие бортики очага можно использовать в качестве столешницы, на которую удобно ставить любые вещи. Центрообразующим элементом при расстановке мебели у нас станет вот такой многофункциональный предмет. Это одновременно и столик, и очаг, и к тому же очень интересный и необычный арт-объект. Мы облицевали его керамической плиткой с восточным орнаментом и встроили паровой электрокамин с эффектом живого пламени. Мелкий рисунок на плитке будет очень эффектно смотреться на фоне больших однотонных плоскостей пола и стен. Ребят, вот если даже с другой стороны подойти к этой идее, согласитесь, что бедуинский шатер, Эль, нельзя представить без костра. Да, поэтому Тина... Это будет нашей изюминкой. Это изюминка, это центр композиции. Причем, ребят, это очень интересный камин. Он совсем не жжет. До него можно дотронуться. И плюс это еще и пароувлажнитель. Молодежь, запомните, это очень важно. Дело в том, что поддерживать влажность на верхних этажах всегда важно. Здесь воздух всегда чуть суше, чем на нижних. А поскольку камин вмонтирован в такое интересное основание, то это основание превратилось в функциональный столик. Можно и еду поставить, когда гости придут, да? Да, конечно. Точно. А поскольку Тина Наледина оформила этот камин такой, на мой взгляд, яркой марокканской плиткой, то он становится просто магнетическим центром притяжения всего пространства. Да, он Дань. правда сплощает.
что, удобно, уютно? Да, очень. Очень. Да, очень удобно, прям комфортабельно. То есть видно, что мебель с умом расставлена. Очень удобно все, прям предусмотрено. Фантазии были страшные, но это оправдало даже самые невероятные из них. Потому что темного потолка и пола я никак не ожидала. Но все в целом, все в комплексе смотрится просто потрясающе. Ну что ж, мы поздравляем вас с новосельем.